Я вас вітаю! До нас дуже часто звертаються люди, які будують такі будинки по всій Україні із сіп панелі. Чи годяться взагалі чи годиться такий матеріал для будівництва? За і проти? Давайте розбиратися. Я работаю уже лет 15, да не уже больше, наверное. оператором телевидения. Дети растут, это младше. Старшему уже 14 лет, и он уже скоро будет выселять нас. Мы решили уже как-то перестраховаться и приобрести такой маленький кусочек земли. Привет, привет Андрей. Добрый день. Наташа. это жена моя, Иринка. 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 Я Ирина. Ирина, привет. С Сколько вы тоже колупаете? Полтора недели ставили коробку, три тижні ставили фундамент. А все інше півроку. Як ти прийшов до висновку, щоб з цими панелями зв'язатися? Ми хотіли тут будувати такі серйозні будинок, то більш, більш серйозний з такого матеріалу. І вирішили зробити такі Можна зайти в серединку? Будь ласка. А там що в другій кімнаті? А там баня. Ну або сауна. вона. Йдемо заглянути туди. Йдемо. Відпадають туфлі, то <світ> добрий знак, що роботу треба починати прямо тут. Не дивитися, якщо тут буде троє дверей лишніх. Оттекайте. Ключи? А? Ключи. Бичу, ключи. Виртуальный. <свеч> <свеч> Виртуальны давай. Ленечка, привет. привет. Раз ты уже, знаешь, заиснувала в истории архитектуры, как людина, и mm -hmm. коней и людей умеет поселить в одном помещении, то, я думаю, ты тут справишься. Ну, тут как бы понятно все. Санузел, кухня, утепление и гостиная зона. Правильно? Правильно. Ну, все. Весна, красивые мужчины меня отвлекают, так что... Едино, льдино, кому людина, яка сказать, сказати свободен, то Лиля. Пішов отвлекусь. В сегодняшней программе мы боремся с теплопотерями в доме. И на инфракрасных фотографиях мы отчетливо видим, что главные мостики холода это окна. Причем не только стыки с окнами, но и все окно является очень большой сплошной теплопотерей. И сегодня мы попробуем решить эту проблему конструктивно. Мы будем использовать максимально теплый двухкамерный стеклопакет и шестикамерный профиль глубиной 86 мм. В каждой камере есть воздух, что является теплоизолятором. То есть фактически это 6 отдельных теплоизоляционных камер. Основные потери тепла в раме происходят из-за этого стального усиления. Железо является хорошим теплопроводником. Мы отказались от железа, но сохранили такую же жесткость благодаря применению в самом пластике фиброволокна. Стеклопакет заполнен инертным газом аргон, а внутренняя поверхность стекла покрыта специальным напылением, которое эффективно пропускает солнечный свет, а из помещения тепло отражается как от зеркала и возвращается назад. Кроме того, алюминиевая дистанционная рамка является тоже мостом холода. В нашем окне мы ее заменим на полимер. В данном окне три контура уплотнения. Это увеличит не только тепло, но и звукоизоляцию. Второе огромное окно выходит на юг, и поэтому мы можем себе позволить поставить мое любимое окно, распашное, без перемычек и без лишних непрозрачных элементов. всегда страшно заходити. Лічик, ну, говоря, из з того что я бачив от з-під пера, так, мягко кажется, аскетично тут. Знаешь, это на самом деле настоящий дизайнерский проект. Потому что здесь есть четкая планировка. Этот дом был уже готов. Нам пришлось по него очень хорошо подстроиться. Главная проблема первая, да, это холодный пол. Поэтому пол мы утеплили с помощью пенополистирола и плюс заселили инфракрасную пленку. Ну а второй проблема у нас была лестница. Я решила сделать здесь кухню. И кухня это является основным. Таким елементом, функціональним ілім. то твоя то, фішка то... вмонтовувати кухню в самі невмонтовуємо місця. Да. Я забираю абсолютно всі свої слова назад на рахунок аскетичності, тому що в даному випадку та аскетичність настала головною, практичною фішкою того будинку. Оперуючи даним інтер'єром і технологічними твоїми винаходами, меж досконалася дійсно нема. Лівечка, мерсі б'єн за талант. Браво! Ожидаем комфорта и функциональности. На кухне, чтобы было комфортно. Ну вообще она пока только начинает ползать, поэтому если пол теплый, это очень было бы здорово. Да, это важно. Что-то светлое и и, и. и деревянное. Минимализм очень даже хорошо. Ух ты! Можно? Я да. бы чай я замес букета с капустой, потому что мы, мы же на даче. Пам'ятаєш, ми, да, дайш, ми говорили, да. говорили про ізоляцію і про той апендицит зі сходами, який буде передавати холод в хату. У mm. вас тут інфрачервона тепла підлога. Так що діти можуть ну, Іванко може mm. ходити, а менше може спокійно собі повзати по підлозі, скільки влізе. Враховуючи, mm. що мало життєвого простору, тут є ще дві дуже приємні, але функціональні дрібнички. Воно все мобільне, все їздить. Нічого собі да. я такого ще не бачила. ви куди хочеш. Мені подобається, коли світла і просторно. площа не большая. тут заставлять, все воно буде. еще меньше казаться, так оно оптически получается больше. Мне было достаточно просто одной двери и окна. Да, даже если я это сделать, мы будем очень счастливы. Но я же смотрел вашу программу, я же понимаю, что, что вы делаете всегда хорошо. Но тут очень хорошо. На ну, і саме велика проблема, як на мене, були сходи. Но тут геніальний мозок придумав розмістити А. Бойлер, Б. Духовка, С, посудомийна машинка, холодильник, морозильна камера і куча всяких бонусних штучок, куди можна собі складати і посудку. І, і всякі потрібні речі. Коли я вам казав, що вся хата трансформується, я бачив такий трошки розфокусований погляд, прошу звернути увагу на оті от колеса. Якщо є колеса, значить воно має що? Її. Ми повертаємо навіть мойку, яка Клас. має гнучкий шланг з підводом. и деревянные, и светлые. И очень нравится то, что все трансформируется, что можно все передвигать. Мне очень нравится, что все здесь двигается, что можно сделать меньше. Люди пришли, то раздвигаешь все, и площадь большая. Это как раз то, что я хотела. Основне завдання в того будинку було не зробити вам красу, тим більше, що будинок досить великий, і ми змогли зробити тільки одну третю, але зробити його практичним і в ньому можливо жити вже зараз, тому що ми утеплили з середини спеціальним матеріалом і інфрачервона підлога, тобто зимою можна вжити, жити вже тут. І це була програма, в якій наші ідеї вкрутяться в ваш мозок і проростуть насінням з того гарбуза у ваших умах і серцях новими кльовими ідеями. Програма дача! Классно.